По играм с Луфтом я бы хотел сказать, что мы в игры проиграли. Их можно было выиграть, если бы мы в первой и второй игре первые номера не сделали но потерь, мы над двоих сотни сделали По 14 потерь в первой игре. Ну и во второй тоже сделали в Ну, в нападении Сумбур был, они нас прессовали по всей площадке где день был сумбур, не командовали, не играли комбинации, те, которые говорили тренера. Ну и можно было в принципе и сыграть по уверен Много штрафных не забили в первой и второй игре. что еще, можно сказать? Ну, желание было играть, в защите играть. Ну, чуть-чуть не хватило нас. Но ну, действительно такая, как показалось, непобедимая для нас команда в лайнбаскете, или можно было выигрывать? Нельзя сказать, что непобедимая, просто, может, в некоторых моментах мы не поверили в себя, может, где-то перегрели, снайпера много не забили, бросали чистые, Слава Ковалевский и Куракин бросали чистые, не забили. Женя Коровиков, как он в команде, чувствуется ли польза? Ну, чувствую, конечно, чувствуется польза. Игрок опытный играл в многих клубах. Э, на данный момент он ну, не в сильной физической подготовке, но он входит в ритм тренировок. Я думаю, что он будет приносить пользу команде. Ты сейчас остался штрафный, а тоже, как и Юра Кузьминец. Тренировал. Это да. твой твоя слабинка в игре. Да, она есть Получается? На тренировках получается, в игре получается какая-то психология, не знаю, надо перебороть себя. Ну, будешь попадать? Конечно, буду попадать. Удачи, Спасибо. хорошо.